сентября 2016 года. Перед этим были достаточно серьезные бурные обсуждения. Целью создания этой маршрутной сети было именно удовлетворение максимального спроса жителей на пассажирские перевозки различными видами транспорта. Утвержденной маршрутной сетью на сегодняшний день в городе работает 91 автобусный маршрут в различных режимах работы. Также этим же решением утверждена маршрутная сеть городского коммунального электротранспорта. Значит, 26 традиционных маршрутов, 20 трамвайных маршрутов, 4 из которых работают на линиях скоростного трамвая. Значит, весь этот э, транспорт, направ, его работа направлена на удовлетворение э, ж, потребностей жителей города в э, перевозках общественных транспорт. Э, на сегодняшний день поступило э, через э, письменное обращение, около 8, 18 предложений уже поступило. Скажем так, по статистике прошлой регуляторной процедуры показатель достаточно низкий, потому что там было у нас до сотни предложений поступило в период обсуждения. Значит, сегодняшнее наше общественное слушание также позволяет присутствующим в режиме обсуждения подать свои предложения, которые также будут использоваться в дальнейшей нашей работе для того, чтобы определить те недостатки или, э, если они существуют, те слабые места в существующей маршрутной сети, которые нужно было бы э, поправить, которые нужно было бы внести э, какие-то коррективы и так далее. Поэтому <coughs> предлагаю присутствующим, э, если есть у кого-то конкретное предложение, подать э, прямо сейчас эти предложения, которые будут... В протоколе отмечены и в дальнейшем будут также в работу приняты. Спасибо за внимание.